Вот как комфортно. Под шум реки. Все, проснулась ты? Иди самокат-то показывай деду, где самокат. Лиза, Лиза, иди-ка деду, покажи самокат. Как ты на самокате? Ну-ка, ну-ка. Вот так. Вот так. А мы еще с ней вот так научились, смотри. Держи. Ай-яй-яй, авария будет, мать. Ну беги, что ты? Ничего, нам все останавливается. Давай, отодвигаем, отодвигаем. Она вообще сама даже двигается. Ну-ка, ножками вставай. Вставай ножками, Лиза. Как баба показывала. Ну-ка, ножками вставай. Вот, и вторую тоже поставила. И поехали. Я не успеваю. Ну на, забирай свой аппарат. Че, пусти ее? Катька, не можешь катить. Мы сейчас еще научимся ногой толкаться. Вот так, одной ножкой вот туда толкнулись и поехали. Давай, еще ножкой толкнулись. Вот так, да? Давай, деда, кати нас. Эй, Лиза! Лиза! Очень шустра ты, мадам. Ой, Миса. Иди дальше кататься. Иди дальше на горочку. Миша-то не пойдет с тобой. Надо в другую сторону, где для маленьких деток. Миша ее туда увезти. Миш, пойдем. А? Где горочка? Давай. Ну-ка иди на горочку. Эй, деда, привет! Пойдемте на следующую. Тут прям такое большое количество. Ну, там тоже. Как будто бы осень, а на самом деле апрель. А где деда? Лиза, а где деда? Где он? Он там. Лиза, он в той стороне. Ну-ка, пойдем искать деду. Нет, он в другой стороне. В другой стороне искать. Пошли. Нифига. Пойдем, вон Миша уже даже плачет. Пойдем. Пойдем. Нет.
пойдем скорей, пойдем. Пойдем. Лиз, ну он тебя уже даже Миша домой зовет. Где шумит, не слышно, да? Где шумит? Непонятно. То ли там, то ли тут. Что? Что? Как хорошо поспали мы в море, да? Баба загорала. Миша работает. У нас просто капец, что творится. Круз, море. Очередной раз. 65, потом 100. Водичка там. На фонтан пришли. К краешку не подходи, аккуратно. Ой, какая вода! Ой, какая вода! Все? Ох ты, как опасно ходишь, у меня сердце замирает. Все, поехали дальше, да? Поехали. Что там? Что там? Самолет. Самолет. Ну пошли, что ли? Боже мой, да как можно жить несколько лет вообще в этих условиях? Как вообще? Тебя же даже Миша упрашивает. Пойдем. Пойдем, говорит, ну пойдем.
Какая хитрая баба, да? Пойдем, Миша. Вот так. Кто кого ведет. Да? Я говорил фразу, По городу пройтись. Миша, стой. Стой.
Всем добрый день! Судоходно-туристическая компания «Дубровка» рада вас приветствовать на Черноморском побережье и приглашает вас в увлекательные морские путешествия. Морская рыбалка по времени 2,5 часа. Снасти предоставляют, улов готовят на борту. И у вас будет уникальная возможность себе устроить пикник прямо в открытом море. Время отправления 13:00. Морская прогулка по времени 1,5 часа. Идем вдоль побережья к Олимпийскому парку, со стороны моря олимпийские объекты и незабываемые панорамные виды на Черноморское побережье. Время отправления 16:00, 17:30. Все рейсы вас будут сопровождать дикие черноморские дельфины. Билеты вы можете приобрести в кассе, который находится на причале, или у агентов на набережной компании «Дубровка». Всем хорошего дня, отличного настроения и приятного отдыха. Всем добрый день! Судоходно-туристическая компания «Дубровка» рада вас приветствовать на Черноморском побережье и приглашает вас в увлекательные морские путешествия. Морская рыбалка по времени 2,5 часа. Снасти предоставляют, улов готовят на борту. И у вас будет уникальная возможность себе устроить пикник прямо в открытом море. Время отправления 13:00. Морская прогулка по времени 1,5 часа. Идем вдоль побережья к Олимпийскому парку, со стороны моря олимпийские объекты и незабываемые панорамные виды на Черноморское побережье. Время отправления 16:00, 17:30. Все рейсы вас будут сопровождать дикие черноморские дельфины. Билеты вы можете приобрести в кассе, который находится на причале, или у агентов на набережной компании «Дубровка». Всем хорошего дня, отличного настроения и приятного отдыха.
Мгм.